Прошу прощения за ненормативную лексику. Прошу прощения, пожалуйста, простите. Ненормативная лексика сейчас будет. Это было сочинено рано утром. Мне было тяжело, у меня не было... Ну, в депрессии, в общем. Ну, какая разница? Просто я понимаю, что я урод, что матерюсь, извините. Я не умею играть на гитаре, не умею петь. Можете это использовать как компромат, чтобы показать, что я ничтожество. Ну, если вам это нужно. Я, правда, не знаю зачем. Всем нам похуй друг на друга, похуй и мне, похуй на тебя. Каждый сдохнет, знает точно, копошившись время зря, копошившись всю жизнь зря. Baby, I'm so alone. Baby, I'm so alone. Кто-то сдохнет очень скоро, все забудут про него. Кто-то сдохнет очень скоро, все забудут про меня. Я стою на крыше дома, впереди лишь пустота. Я стою на крыше дома, впереди лишь пустота. Baby, I'm so alone. Детка, I'm so alone. Сердце гложет грусть, как пытка. Сердце гложет грусть, как пытка. Сердце гложет грусть. Я привык, уже все равно. Ты меня давно забыла. Суицид, а не убийство. Ты чиста. Карма твоя чиста. Карма твоя чиста. Карма ноль. Сердце мое гложет грусть, как пытка. А ты меня давно забыла. Я просто отработанный материал. Я просто должен умереть. Впереди лишь пустота. Я сам виноват. На твоем месте я бы точно так же поступил с собой. Я бы бросил себя. Я бы просто угрожал самому себе. Я бы обзывал себя. Я бы не любил себя. I hate myself. I hate myself. Yeah. Мне так горько без тебя. Мне так горько без тебя. Дарнелл, Дарнелл, ты тоже забудешь про меня, как и все. Мне больно, мне больно очень. Лето, солнце, зеленые, голубые тона. Я слеп, я слеп, я слеп навсегда. Не увижу это никогда, не увижу тебя никогда, никогда. Вот бездушная, бессмысленная, тупая песня моя, моего сочинения. Я абсолютный бездарь. Абсолютный бездарь. Зачем вы меня... Ну, нулевой меня слушает только ноль человек. Я просто не умею ничего, я бездарь. Я сплю без сил днем и ночью.
умираю словно тень. Мне больно слышать звуки жизни на краю крыши с высоты. За окном цветет весна, зелень и голубые цвета. Я их еле вижу, пятна поглощают мои глаза. Эта тьма не лечится, это слепота. Этой весной слепота, и дальше слепота навсегда. Мне так больно, мне так больно. Очень я слеп. Я слеп, я слеп. Не увижу я этот мир через 10 лет. Будет полная тьма. Что же мне делать? Я слепну. Что же мне делать? Никому нет дела до меня. Ты чиста, ты беги вперед. Детка, I'm alone, I'm so alone. Нету друзей у меня. В этом городе никого. Зачем им связываться со мной? Все устаканено, все есть здесь, но я лишь тень. Слепой художник. Через 10 лет пятна поглотят мои глаза. Это называется макулодистрофия. Сухая обоих сетчаток глаз. Загугли. Но если не хочешь расстроиться, лучше не смотри. А если хочешь посмеяться надо мной, позлорадствовать, посмотри, как вижу я мир. И в будущем это будет прогрессировать. Если ты увидишь там, что это лечится, расслабься, это просто шарлатаны. Это не лечится, ничем не лечится. Это просто шарлатаны. Ты молодец, что избил меня тогда, молодец. Ты сделал доброе дело, ты хороший, добрый человек. Избил художника, который был в депрессии. Ты молодец, тоже молодец, кто бросила меня. Когда мне было так плохо, ты правильно поступила, молодец. Нашла момент самый тяжелый для меня. Я сам был дурак и сам виноват, я слеп, мне больно, очень больно. Я слеп, я не увижу тебя никогда. Я сплю без сил днем и ночью, умираю, словно тень, брожу, словно тень. Я хочу ходить по городу. Просто как тень, я привык все время быть один, и мне от этого так больно порой. Я писал на стенах угольком, вы каком аутсайдер арт. Я художник городской, мне так одиноко, пожалуйста, помогите. На меня кричали, угрожали, и все это стерли. Меня оскорбляли. И все это стерли, угрожали вызвать ментов. Никогда это мне не помогло. Ни одна девушка не будет со мной. Ни одна девушка не любит меня. Ни одна, хотя я тоже такой же русский, как и все многие в моем городе. Обычные русские люди, россиянки, они не любят меня, это нормально. Не люби меня, не люби меня. Это слепота, это из песной. И дальше, зачем тебе какой-то калека? Зачем тебе слепой художник? Просто радуйся,
работай и радуйся. Поставь на аватарку радостную фотографию со своим новым парнем. Просто. Или поставь меня, ведь я тупой.